Ура, ура! У нас новый робот! Давай пойдем за губкой, за пистолетом губкой, чтобы его помыть. Давай. Чтобы нам найти питомца. Да, лучше бы кота. Мне он очень нравится. Давай искать. Ура, мы его нашли. Давай погладим его сейчас. Мяу! Быстро пошли вон. Смотри, он сломал нашего робота, надо его остановить. Побежали за ним. Ну ё-моё! Ну ё-моё! Мяу! Я опять влип! Мяу! Привет, привет. Ура, его поймали. Теперь это наш питомец. Мяу! Нет, давайте лучше его оставим на воле, чтобы ему было хорошо в ней жить. Ура, меня оставят, ура. Пока, котик! Спасибо, пока.